Айога. Жил в роду самаров один нанаец. У нее была дочка по имени Айога. Красивая девочка. Вдруг кто-то сказал, твоя красота не в этом. Загордилась Айога, рассматривала себя, свой медный таз начищенный, смотрела. То воду свое отражение видела. Совсем обленилась Айога. Вдруг и говорит мать, сходи за водой. Айога говорит, утону я в воде. Мать ей говорит, так за куст держись. Айога говорит, куст оторвется, я утону. Возьмись за крепкий куст, говорит мать. Руку поцарапаю, говорит Айога. Надень рукавицы. Порвутся рукавицы. И все равно смотрит свое отражение и любуется на свой таз. На медный таз. Тут есть, говорят, зашей рукавицы иголкой. Иголка сломается, а говорит Айога. Возьми толстую иголку, отвечает отец. Палец уколю, отвечает Айога. И тут пришла соседская девочка и говорит, я схожу за водой. Пошла за водой и пришла с водой. Тут Айогина мать начала делать лепешки. Накатала тесто, сделала лепешки на раскаленном очаге, напекла. Увидела Айога лепешки и говорит, дай мне лепешку, мать. Горячая, обожжешься, говорит. Я рукавицы надену, отвечает Айога. А мать ей говорит, мокрые рукавицы. Я их на солнце высушу. Говорит ей мать. Они пока робятся, а я их мелкой разомну. Руки заболят, отвечает мать. Зачем тебе трудиться, свою красоту портить? Я лучше той девочке лепешку отдам, которая своих рук не жалеет. Пошла, отдала лепешку той соседской девочке. Рассердилась Айога. Пошла на речку, увидела ту соседскую девочку, а она лепешку жует. Стала Айога на девочку оглядываться, шея у нее длинная, вытянулась. Тут соседская девочка ей говорит, возьми мою лепешку, мне не жалко. Совсем разозлилась Айога, зашипела, замахала руками, пальцы растопырила, побелела от злости. Руки у нее в крылья превратились. Не удержалась Айога на берегу и упала в воду, а потом превратилась в гуся. Любуется и кричит, ах, какая я красивая, га-га-га-га-га, ах, какая я красивая. Плавала-плавала, пока по-панайски не разучилась говорить. Все слова забыла, только свое имя не забыла, чтобы ее красоту ни с кем не спутали. Кричит, чуть людей завидит, Айога-га-га-га, Айога-га-га-га.